Так, в основном все работает. Bluetooth, Wi-Fi, звук, камеры. Основная, фронтальная. Все выдвигает, все двигается, все снимает, фотографирует, записывает. Зарядка также идет. Еще пару дней потестирую аппарат. Если будет все в порядке, вклею дисплейный модуль, соберу аппарат и пойдет он на выдачу. Такой вот относительно простой ремонт. На этом все. Благодарю за просмотр.